Китюнь, иди сюда. Милочка. Ну, милочка, ты же сливаешься у меня с одеялами. Иди ко мне. Иди, мой охотник. Давай, давай, нападай. Ты что, устал? Милка, ты хочешь спать? У тебя моя зайчка маленькая. Ага. Че такая злюка? А? Ты че такая злюка? Милусик мой, посмотри на свои лапочки красивые. Милочка, девочка моя, девочка моя чернопопая, ну иди сюда. Охотник. У кого-то хвостик шевелится. Ты? Милка, ты зачем мне грызешь провод от айфона? Он очень дорогой, уйди отсюда. Милка, это же не кошка, а какая-то кусака-барабака. Что это за кошка у меня такая? Я что это за кошечка? Себя на столе стаканы с водой, где сплю, где, не знаю, собираюсь. У меня вода всегда во всей квартире. Ну, вот и чашка кофе справа. Моя любимая Милочка все, конечно, выпивает вместо меня. Теперь мне скорее вместо стаканов доставить закрытые бутылки с водой. Да, Милка? Чья нога красивая? Значит, считаешь, что это что-то живое, наверное. Спирись. Ну чего ты? А ну давай, покажи нам мастер-класс. Чё какая? Только тебя снимать начала. Вот это куда интереснее. Чё ты там делаешь? Милусенька моя. Девочка моя. То ли спать хочет, то ли с ума сошла, непонятно. Чё она там делает? Спать хочет. Умывалочка моя, ну умывайся. Ах ты моя умывалочка. Нет, на камеру умываться мы не хотим. Да? Какая маленькая радость. Прямо из крана. Милка, тебе вкусно? Она, кстати, тут и спит в раковине. Водохлёб. Смешная? Смотри, какая ты смешная. Повесила на веревочку маленький цветочек из бисера. Все, ребенок занят.